Так, мы начнем со второго этажа. Вот такое окно. Вот здесь также комната, балкончик. Можем выйти. Так, санузел. Вторая комната. Спальня. Также там балкончик есть. Можно, в принципе, выйти. Осталась последняя квартира в этих двух домах. И 20 квадратов там как зал идет. Но темно, поэтому фонарика нету. Так, лестница, времянка стоит. Спускаемся. Как бы первый этаж этой квартиры. По сути он третий, но это санузел нижний на первом этаже. Котел висит. Все выводы есть. Радиаторы сами ставите сколько нужно. Балкон присутствует. Это второй балкон идет. Ну, это, естественно, выход, дверь. И то ли кабинет можно сделать, можно спальню сделать, ну и также балкончик. Ну, спокойно выйти можно на него. Вот, и пройтись. Подъезды очень облагорожены. Сейчас выйдем. С Новым годом! Все очень чисто, как видели, широкий подъезд. Вот. Люди оставляют и коляски, и велосипеды детские, и взрослые. Никто ничего не трогает. Соседи все приличные.